висят. Вот, говорю, сюда хотят свою славу вылезть. Ты о чем подумала? Я прошу маску только. Есть. Получается, как пятница. Хочу открыть бизнес. Но где взять денег? Точно, пункт выдачи Озон. Так. Осталось найти помещение. Готово? Сразу столько заказов? И стабильный доход. Откройте пункт выдачи Озон. Это просто, надежно и с финансовой поддержкой на старте. Играть. Что, не слышно? Я сейчас открою экран. Ну, конечно. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Руки бежат. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Вроде все на месте. Держи вентилятор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все понял. Хорошо. Что там случилось? Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Ни в чем не виноват. Я знаю. Ах ты подлец! Хотя бы забрал тыкву. Что ж, друзья, это было очень трудно, но у меня получилось. Дайте на день. У меня все получилось. Давайте на этом видео закончим. Мы сегодня получили маску такой. С вами был Максим. Всем пока.